Всем привет, вы на канале Interesting Item и сегодня я хочу показать то, что волнует многих любителей игр. Как же все-таки купить иг игры в Steam? Э для того, чтобы купить игры в Steam, сначала надо зарегистрироваться. После этого вы ищете свою игру. В данном случае мне нужна Counter-Strike Global Offensive. Вы набираете по ск... поисковике и после этого вам выбивает страница с вашей игрой. Также, кроме этого, вы можете купить целый комплект с другими играми. Это обходится немного дешевле, потому можно и так купить. Но сегодня я хочу купить. Покупать только одну Global Offensive Итак Добавляем корзину Сейчас у меня уже она есть в корзине После того как вы добавили в корзину Вам встречается такая вкладка э, Ваша корзина И вы можете купить для себя Или купить кому-то в подарок Своему другу, своей маме Или папе Ну и давайте продолжим Купить для себя Мы переходим на такую вкладочку, где вы выбираете способ оплаты. В моем случае это WebMoney. Далее мы переходим по такой вкладочке, где вы уже переходите на сайт WebMoney. Здесь вам покажут налог, который вы должны сплатить. Сейчас у меня налога нет, потому я плачу. Как и написано за игру, надо платить. Так, мы должны принять соглашение и перейти на сайт Webmind. После этого мы можем нажать здесь, но я не буду, так как это очень скоро переходит на сайт. Я немножко приболел, но ничего. После этого мы переходим и пишем свой логин, пароль. И переходим к оплате. После этого вы должны получить смс, что вы хотите больше через свою электронную почту или через свой телефон. Я всегда делаю через телефон, так как это намного проще. И вам должно прийти смс, который с кодом, на который вы должны быть, будете вказать здесь. И вот мне пришла СМС, который с кодом, который я должен буду сейчас написать. Значит. И платеж подтверждаем. Все, оплата выполнена. Давайте вернемся на сайт. После этого у вас в вашей библиотеке должна появиться ваша заветная мечта, ваша игра. У меня еще не появилась, но это должно От! У меня уже появилась Counter-Strike Global Offensive. Все, после этого вы жмете кнопочку установить и устанавливаете на в то место, куда вам надо. Вы, как видите, у меня недостаточно места, но это ничего. Главное, что я вам показал, как надо покупать игры через Steam, через WebMoney. Всем спасибо за просмотр и подписывайтесь на мой канал Interesting Item. До скорых встреч!